Значит, ребята разобрали все, еле разобрали с проводами. Вроде бы как, более-менее приблизились к тому, что хотелось бы. Есть пару нюансов. Сейчас Андрюха расскажет, куда мы заходили, чтобы настроить. Давай, Андрюха. Заходили в настройки. Где да, она? Все. Чтобы правильно климат или кондиционер работал, нужно было зайти на установку автомобиля. Вводим пароль на магнитолу. І обираємо модель. Працює, наприклад, Міган підібрали, що Турке і лов, ручне керування, або Каджар, теж було, що ручне керування. Ну, Міган так і залишилось. Тоді ми маємо управління кліматом чи кондиціонером підходить. Потрібно Залися? завести машину. Я то кондиціонер можна включати-виключати. Всі ці клавіші працюють, потім працює налаштування, як буде повітря йти на ну, все, Середина, вверх-вниз. Мінус, звісно, з цими з перемикачами, воно не додає, тільки зменшує все оберти. І цей перемикач тільки зменшує температуру, незалежно від того, в яку сторону. Ага, тут взагалі нічого тут. что так, что так, только с меньшей обороты вентилятора. Но с этого можно жить. Все это есть. Покажи, как направление меняется. Еще раз. Так вот меняется направление движения воздуха. Угу. Ну, скажем так, раньше было лучше. <связь> Сейчас Не, а так трошки... все все кнопки работают. Центральный замок, аварийка. Э, Тоже грив лобового стекла працює все це кондиционер выключаем ладно но ну время покажет mm -hmm. нюансы вылезут не вылезут так. Mm -hmm. пока, вроде все пока рассказали э, следующая часть снимем когда уже установим то есть сейчас мы выберем место куда GPS антенну поставить антенну э, 4G мобильной связи Тут еще пищалка была вот. Нужна для того, чтобы мы слышали, как, как портроники работают. Вот, по проводам. Вот лишний остался какой-то провод. Оставляем как есть. Так что пока все.